Парковка возле жилого дома отличается по расстоянию, которое надо преодолеть радиосигналу. Посмотрим на эту ситуацию. После ухода автовладельца требуется участие двух угонщиков. И только опытный похититель может присутствовать в двух местах одновременно, как на данном примере демонстрирует Ян. Если ретранслирующий модуль снабжен усиливающей антенной, то он пробьет через бетонную стену для передачи сигнала заводского ключа из прихожей. Второй репитер около автомобиля примет посылку и передаст заводскому считывателю. Двери открыты, штатная сигнализация снята с охраны, двигатель запущен. Автомобиль заводится и уезжает. В процессе движения также не срабатывает ни тревога, ни блокировка от доп. Сигнализации. Стоит отметить, что анти-хайджек у 99% дополнительных слейв-систем по умолчанию выключен и по ряду причин при установке не активируется. Похоже, брелок добивает из окна 9-го этажа. И после появления статуса штатки о снятии с охраны снялась и дополнительная установленная сигнализация.